Господь, с тобой поговорить, сказать, кому один ты сердце видишь, с тобою только откровенной быть. Я знаю, верю, видишь ты меня и слышишь. Кому печаль моя нужна, кому могу открыть я душу? Где милость мне найти, ведь только у тебя найду покой. Ты обретешь и не разрушишь. Ты льна курящегося не угасишь, ты обремененных успокоишь. И мое сердце исцелишь, в порядке будет все, ты все устроишь. Поднимешь на ноги, поставишь, и крылья дашь, и проведешь пути. В тебе прибыть хочу, ты только знаешь, послушной быть хочу. Веди меня, Господь, веди. Печаль мою покрыл надеждой, тепло твоей любви и свет. Мне силы дали, я не в прежнем опустошении, уныния больше нет. Возвысил ты меня над болью и печалью, убрал сомнения, дал мне мудрость и любовь, напомнил мне Евангелие и твои страдания. Я радуюсь в благодарении за подвиг славный твой. Слава Господу Христу! Слава Господу!